15.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко вручил более 100 единиц военной техники военнослужащим на аэродроме города Чугую в Харьковской области. В частности, это 31 танк, около десятка вертолетов. Глава государства поздравил украинских военных с Днем вооруженных сил Украины. И отметил, что только сильные вооруженные силы, мощная армия смогут обеспечить мир в стране. Сегодня каждый военнослужащий человек номер один в Украине, ведь каждый из них защищает территориальную целостность и суверенитет нашей страны. Мужество, героизм и патриотизм наших воинов способны преодолеть любые преграды на пути к миру в Украине. Слава Украине! За минувшие сутки боевики обстреляли позиции сил то 45 раз. Банды террористов открывали артиллерийский, минометный огонь и стрельбу из градов. Под обстрелы попали полтора десятка городов и сел Донецкой и Луганской областей. В результате пострадали двое мирных жителей Донбасса. В районе Донецкого аэропорта наши военные продолжают отражать атаки террористов. Накануне отбили очередную попытку нападения. Артиллеристы сил то за сутки нанесли 21 ответ на огневой удар по скоплениям живой силы и техники боевиков, Сообщает. В пресс-центре операции. Наши войска на всех направлениях продолжают активную работу. В частности, военные саперы проводят уничтожение не разорвавшихся боеприпасов, очищая территорию населенных пунктов. Противотанковое и механизированное подразделение совершенствуют практическое мастерство в использовании современных переносных противотанковых комплексов. Сегодня утром боевики обстреляли из Града в позиции украинских военных у Мариуполя. Как сообщает пресс-центр АТО, сепаратисты четыре раза применили Грады, минометы и противотанковые управляемые ракеты. Наши военные дали ответ противнику. Среди террористов есть потери. Украинские военные и мирные жители не пострадали. Террористы продолжают обстреливать позиции украинских военных. За прошедшие сутки погибших среди наших бойцов нет. Тем военнослужащих получили ранения, сообщают в СНБО. Зафиксировано перемещение из России в двух колоннах почти 120 единиц техники. Утром из Ростовской области в сторону Дмитровки прошла колонна, в составе которой 9 БМП и 103 грузовика. Также через Изварино проехало 7 танков в направлении Луганска. Перегруппировка сил боевиков и военных из России на Донецком и Луганском направлениях продолжается. В Луганск вчера последовали 8 САУ. Под Дзержинском зафиксировано... Три града с заряженными боекомплектами. Наши войска на всех направлениях осуществляют поисково-ударные действия для ликвидации диверсионных банд противника. Саперы разминируют взрывные устройства, а также снаряды и мины, которые террористы получили в качестве гуманитарной помощи и которыми обстреливают населенные пункты. За сутки украинская артиллерия нанесла 21 огневой удар по разведанным скоплениям живой силы и техники боевиков для уничтожения огневых точек и нейтрализации угрозы не только для украинских войск, но и для мирных жителей. В частности, вчера от обстрелов террористов погибли двое мирных жителей Донбасса. По официальным данным, с 5 сентября от огня боевиков погибло 93 гражданских лица, и это только на территориях подконтрольных Украине. Но тем временем появляются все новые доказательства того, что по населенным пунктам в зоне АТО стреляют террористы. В перехваченном украинскими спецслужбами разговоре идет речь об обстреле бандитами села Новобахмутовка и района Донецкой области 3 декабря. Предлагаю послушать разговоры представителя так называемой военной полиции террористической ДНР Рубина с его информатором, а также с дежурным штаба террористов с позывным Колизей. Короче, сейчас отрабатывают Новобахмутовку. Просто бьют тупо жилые массивы. То есть они не попадают там, где укропы, они бьют местное население мирных. Я буду через 10 минут знать, куда бить конкретно, и сообщу данные. Ну давай. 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 Пускай артиллерию. Это самое. Да, порабили. я слушаю. Такая информация поступила. Там идет наш дружественный привет по Новобахмутовке. Неправильные координаты, попадаем не туда, куда надо. Люди Я готовы корректировать. Да. Не надо туда, а. куда сейчас идет. Я понял, а как можно это придумать, чтобы было красиво? А вот сейчас через 10 минут позвонят, уточнят. Хорошо, Туда, туда пока остановить. А. Это явно не туда. Продают не те. Киевская служба безопасности предотвратила продажу 19 украинских вертолетов в Россию. Преступную схему разработали должностные лица одного из киевских госпредприятий, которое находится в стадии ликвидации. На его балансе 6 самолетов, 19 вертолетов, авиационные двигатели и другое оборудование. На протяжении года ликвидационная комиссия предприятия пыталась добиться разрешения на списание авиапарка на металлолома, а параллельно злоумышленники вели переговоры с российскими компаниями у продажи якобы утилизированных вертолетов. Кроме того, мошенники уже подготовили документы на списание дальнейшую продажу авиадвигателя на миллион семьсот тысяч гривен. В СБУ сообщили, что рыночная стоимость техники, которая находится на балансе предприятия, составляет десятки миллионов гривен. После ремонта ее можно задействовать в зоне АТО. Встреча с героями. Тысячи украинцев собрались в центре Киева, чтобы встретить бойцов 12-го территориального батальона, который вернули сезон АТО. Присоединился к ним и киевский городской голова Виталий Кличком. Подробнее об этом расскажет наш корреспондент Вероника Сектым. Они – герои для каждого украинца. Ведь уже который месяц бойцы 12-го территориального батальона отстаивают независимость нашей страны на Востоке. Потому встречают этих ребят с букетами и подарками. За такое внимание и поддержку военнослужащие очень благодарны. Ну, это непередаваемо, конечно. Очень приятно, на самом деле, что столько людей пришло встретить нас домой. Это хоть и ротация, но все равно приятно, очень приятно. Ну, для вас мы герои, а для нас мы делаем свое дело, оберегаем вас, семью и своих детей. Поздравить бойцов с Днем Вооруженных Сил Украины и вручить им награды приехал и киевский городской голова Виталий Кличко. Я хочу сказать, что у нас сильнейшая армия. И сила измеряется не только оружием, мощность нашей армии измеряется силой духа силой духа тех, кто сегодня готов защищать целостность и независимость Украины. В первую очередь, считают украинцы, бойцам необходима поддержка народа. И желают им здоровья и выдержки на фронте. Я бы пожелала, чтобы они держались там, чтобы они крепились. Это, конечно, очень тяжело, нам их очень жалко. Мы помогаем им, как можем. Это очень плачевно для нашей Украины. Но все равно мы сильные, мы сильные духом, мы нация. Мы едины, значит непобедимы. Если бы не эти ребята, вот, которые борются сейчас с российскими бандитами, то бандиты пришли бы и в Киев, и во Львов. И надо отдать должное честь нашим защитникам. В память о бойцах, погибших в зоне АТО, на Майдане зажгли сотни лампадок. И каждый, кто сегодня пришел в центр города, верит, что после стольких потерь в Украине все же наступит мир. Риника Сектым, Андрей Коваль БТБ. В Киеве открылась выставка политического плаката. На ней представлены 100 работ, посвященных событиям на Донбассе. Экспозиция вызвала большой резонанс, в том числе и в российских средствах массовой информации. Сразу два телеканала Федерации обвинили выставку в русофобии, призывом к насилию и ненависти к России и Донбассу. Однако московские пропагандисты умолчали, что 46 из 100 представленных работ принадлежат творчеству российского художника из Перми. На своих плакатах он использует ненормативную лексику, а вот Организаторы мероприятия считают, что она мотивирована, так как иллюстрирует негативное отношение к действиям Путина на Донбассе и его империи. Ну а далее на БТБ смотрите украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами. Хорошего дня. We'll